Этот курс очень изменил мою жизнь. На самом деле это всегда было... мне всегда хотелось быть психологом, всегда мне не хватало этого шага, чтобы начать практиковать. И тут мне попался этот курс. Я благодарна очень Софии, что она смогла вот так вот помочь мне перевернуть жизнь что я обрела здесь уверенность, я обрела здесь коллектив, который вот стал как семьей. Также получила огромные знания, которые помогут мне в дальнейшем реализовать себя дальше как практического психолога. Этот курс также поменял мое мировоззрение, то есть вообще полностью перевернуло отношение к жизни. И я рада, что вот так когда-то мне попался на просторах интернета замечательный курс з замічательним преподавателем. Спасибо большое за, за це. програма «Успішний практикуючий психолог дала мені дуже багато. По-перше, я прокачала себе, усвідомила дуже багато своїх темних п'ятен, які я не бачила, але завдяки програмі я їх усвідомила і почала працювати над своєю особистістю. Працюючи над собою, я Усвідомила, що можу завдяки цьому давати дуже багато своїм власним клієнтам, тому що дуже багато з того, що я мала в минулому із навчань, кардинально відрізняється від цієї програми. Це дуже глибинно, просто унікальна програма, яка Дає значно більше, більше, ніж будь-який курс, який я проходила, чи будь-яке навчання державне, де я закінчувала своє професійне зростання. Тому я рекомендую, тому що дійсно програма Успішно практикуючий психолог змінює життя не лише моє, а й моїх клієнтів. Дякую, Софія. До курса по психологии я проводила женские круги и уже проводила индивидуальные консультации с женщинами. Это были консультации по арт-терапии с макартами. И мне было недостаточно знаний в сфере психологии. И скажу честно, что я пряталась за техниками, Поэтому именно на этом курсе я получила такую уверенность в себе как в специалисте, и я могу давать клиентам с любым запросом, который придет ко мне клиент, мне не страшен, потому что я смогу помочь. И именно этот курс мне помог и проработать себя, обрести уверенность в себе как в специалисте, потому что была и теория, и практика, и создалось такое сообщество девушек, с которыми мы познакомились, подружились, поэтому мне было очень приятно и я благодарна себе, что все-таки я приняла решение и прошла этот курс. И я вам благодарна Софии, что она создала этот курс. И раньше я думала, что на психолога учиться это очень долго. Но я поняла, что за полгода это реально выучиться тем знанием и Уже практикувати, і зараз я вже практикую. У мене є два клієнти в роботі. Я дуже этому рада. Спасибо. Сьогодні неймовірний день. День, коли здійснилася одна з моїх мрій: це отримання сертифікату про успішне завершення курсу глубинної психології, де був наставником і викладачем була Софія Бишавець. Це був неймовірний досвід. Неймовірний час, неймовірно, зібралася у нас команда ком'юніті. І ті знання, які були отримані, це щось неймовірне. Це дійсно настільки глибока була подача інформації, настільки була викладена вся так структура навчання, що не зрозуміти це, не пропрактикувати було просто неможливо. Неймовірна подяка Софії за вкладений труд. За вкладену працю в такий глибокий курс, і за те, що вона робить світ краще, за те, що вона вирощує настільки глибоких психологів. Софія, я хочу сказати, що твій курс, я вже говорила об этом, а скажу ще раз: твій курс це безцінний кладість знань, знань теорії і підкріплені практикою. На самом деле это очень ценно, что на нашем курсе мы практиковались, у нас было много практики, мы могли это делать, мы учились друг на друге. И я не знаю, где еще дают такую практику, такие знания. И я чувствую, что за эти полгода я выросла над собой. Если вернуться на полгода назад и посмотреть, какая Таня была там и какая Таня сейчас, это две разные тани и этот курс он дал вот эту вот трансформацию переосознание, пересобирание себя через, через те знания которые ты давала через ту поддержку которые ты давала через то принятие которое ты транслировала, это было, это было очень ценно. И честно скажу, вот за счет твоего принятия я, я, смогла, я смогла вырасти, я смогла вырасти над собой. Вот это вот позволение выражать свои мысли и не бояться, что они будут обесценены, они будут не приняты. Это мега ценно, и это дает вот такое вот основу опору я могу говорить я могу проявляться я имею право на свою точку зрения и она цена она важна, она может приниматься, она может приниматься в обществе это вот как перезаписывание какой-то программы до да, программы которая была какие-то негативные установки которые были которые неслись да со мной все мои 37 лет. И здесь вдруг, когда показалась Таня, можно говорить, можно проявляться, можно мыслить, можно выражать свои мысли. и когда это было на протяжении шести месяцев, правда записалась новая программа, и теперь на основании вот этой вот программы уже в моем мозге, в моей психике, в моем внутреннем мире уже можно развиваться и, и нести знания дальше. Нести знания дальше, передавать их людям, помогать людям, целить людей своей энергией, своим принятием и той глубиной, которая, которая раскрылась. Благодаря этому курсу я очень признательна тебе за эти полгода. Благодарю тебя от всей души. Курс «Успішний практикуючий психолог це не просто курс з психології, це курс, на якому кожна з нас може отримати підтримку. Це курс, на якому з нас кожна може отримати чудову практику психолога. Це курс, в якому найкраще ком'юніті підтримка. Це курс про те, що кожен з нас. Може зростати, духовно розвиватися і досягати своїх цілей. Я дуже вдячна Софії за створення такого курсу, за створення такого ком'юніті, за підтримку і за безцінний внесок в нас, в кожну з нас з її учениць. Я безумно благодарна Софії. за этот безупречный курс по глубинной психологии. За полгода обучения Софии удалось взрастить меня как личность. То есть за 35 лет, которые я жила, увлекалась психологией, даже работала с психологами, не удалось получить такой опоры, которую я получила, и принятие такого, которого я получила на этом курсе. Это было для меня настолько благотворно, еще раз повторюсь, личность я очень выросла. И для меня был инсайт, что очень важно для психолога быть, во-первых, самой проработанной, во-вторых, мыслить как психолог, развивать свои таланты и развивать мышление психолога. И только на третьем месте уже техники, навыки, знания психолога. Это меня очень успокоило, потому что я все-таки считаю, что знаний никогда не бывает Достаточно всегда что-то новое открывается, мы всегда что-то новое познаем. То есть, София дала мне такую опору на себя, которую у меня никогда в жизни не было. И за это я тебе очень-очень благодарна, София. То, что вся информация про эмоции, про ощущения, про фокус внимания, про состояние оно вышло из какого-то разряда эзотерики, в разряд научно подтвержденных фактов, что для меня очень важно. То есть вся информация научно обоснована. И я впервые в жизни, мечтая о профессии психолога после окончания 11 класса, я впервые в жизни взяла первого клиента. И это для меня огромное событие. И я безумно благодарна тебе, я безумно благодарна нашей группе, нашему сообществу, комьюнити, потому что никогда в жизни я не была в обществе таких принимающих, глубоких, осознанных женщин. И общество, конечно, сообщество, окружение, окружение очень влияет на личный успех. Поэтому я всем рекомендую попасть в это поле Софии, которое она создает на этих курсах. І ваша життя зміниться так, як і змінилась моя. Я хочу висловити велику свою благодарність Вселенній, Богу, що я попала на цей курс. Тому що в мене такий настав період в житті, що мені стало здаватися, що я не що E, наче в мене все є, але я не реалізована. Так, в мене сім'я, діти, я завжди зайнята, Але я зайнята чужими справами, а не своїми. E, завдяки курсу, в мене прийшло осознання, що я чогось варта. E, я відчуваю цінною себе. Я відчуваю себе, що я справді психолог, що я можу допомагати людям. Софія, я дуже тобі вдячна, тому що ну, створити такий продукт, я вже казала і повторюсь, який об'єднує серця уми і душі, і е, навчити таких різних жінок, таких з різних, взагалі з різних областей, які прийшли, е, з різних професій. Але всі, як одна, стала психологами. Неймовірно. Софія. Я тобі дякую. Я тобі бажаю натхнення, багато вдячних клієнтів, учениць. Я думаю, що ми будемо рука об руку йти по життю. Я за все тебе благодарю. Програма Успішний практикуючий психолог дала для мене нову сім'ю, в якій я знайшла своїх однодумців, з якими ми кайфуємо від спілкування. І це дійсно як ще одна сім'я, а також Софією, яку я зустріла, це просто нереальна людина, і в житті вона ще набагато приємніша і цікавіша, і з нею дуже круто спілкуватись. І також я знайшла себе як психолога. Це дійсно дуже програма дає багато практики, і ти відпрацьовуєш ці навички прямо під час курсу. Чого немає, наприклад, в інших курсах, і я дуже радію тому, що я записалася на нього і що знайшла для себе нову родину. Сьогодні хочеться поділитися своїми емоціями, цими неймовірними про те, що закінчилось наше піврічне навчання, яке було наскільки глибоким, наскільки таким кайфовим, що хотілося бути постійно в цьому на цьому інсайті, на цій хвилі. Я дуже дякую Софії, що вона змогла нас провести весь цей шлях. Вона дала нам просто такі базові, наскільки глибокі знання, які нам допомагають приймати клієнтів, практикувати і не боятися цього робити. Тобто, наскільки така була крута підтримка, по-перше, від Софії, по-друге, від всього нашого ком'юніті, просто я дуже вдячна. За кожну, кожну з цих дівчат в своєму житті, що я тепер з ними знайома. Вони також така колосальна підтримка в будь-якій такій неординарній ситуації завжди всі допоможуть, розкажуть, підтримують, приймуть тебе просто такою, як ти є. І на курсі, наскільки було багато різних тем, піднято, розглянуто, що не кожен. вуз и другой курс может дать ну, насколько глубокие и насколько обширные знания. Поэтому я дякую просто за то, что я нахожусь тут. Я очень рада этому выпуску. В этом году мой выпуск «Успешный практикующий психолог. Лето 2024». Мои ученицы в этом выпуске потрясающие. Они наполнены энергией, они очень поработали круто над собой. Они сформировались в крутой комьюнити, в котором все любят друг друга, уважают. Они не оценивают друг друга, не конкурируют. Я старалась передать все свои знания, все то, что у меня есть, по максимуму, и дать им все то, что я имею. Просто дать им с избытком. И каждая взяла в том темпе и то, что она хотела взять. Мои ученицы, как пташки, разлетаются по всему миру, не только в Украине. И они будут работать с клиентами, менять судьбы людей, приносить другим людям счастье, получать от этого удовольствие, раскрывать свой потенциал. Я безумно этому рада. Я каждый раз говорю, что этот выпуск, он самый мой любимый. И сейчас я тоже ощущаю, что этот выпуск мой самый любимый. Но каждый выпуск, он по-своему уникален. И в этот раз этот выпуск, он самый энергичный, самый... Э... Наполненный такой жизненной энергией, энергией либидо. Если бы на месте моем сидел Юнг или Фрейд, он бы именно так сказал. Это такие либидиозные, скажем так, женщины, которые будут вдохновлять своих клиентов. Я безумно рада, что создала такую программу успешный практикующий психолог. И я знаю, что аналогов такой программы, как у меня, ее просто нет. Да, есть что-то похожее, есть разные обучения, их большое количество, но того обучения, той практики, такого комьюнити, такого результата и такого профессионализма, который я даю в своей программе, и мои ученицы получают, на рынке Украины я не встречала. И я очень горжусь, что благодаря моей проработке, моим психологам, Богу, я создала такую программу, которая меняет судьбы людей и судьбы судьб других, других людей. Я горжусь этим.